Приветствую всех на канале Артефактум. Тема сегодняшнего видео – сотворение мира в скандинавской мифологии. Здесь я расскажу, с чего все начиналось в суровом мире скандинавских богов максимально просто. Итак, сначала была бесконечная пустота или первичный хаос. В скандинавской мифологии его обозначали словом «генунгагап». По краям этой безжизненной бездны находились два мира, олицетворяющие две противоположности – юг и север. Муспельхейм – это мир света и огня, и Нифльхейм – мир вечной ночи и холода. В Нифльхейме бил родник, из которого брали начало 12 мощных потоков. Вода из этих потоков вливалась в пустоту и застывала, превращаясь в глыбы льда. Однажды горячее пламя с Муспельхейма встретилось с холодной тьмой и льдами в самом центре мировой бездны. Из капель растаявшего льда появилось первое живое существо в мире – инеистый великан Ymir. Из пота под рукой Ymira выросли два гигантских человека – мужчина и женщина. Потом правая нога Ymira породила шестиголового великана Трудгельмира. Потомками детей Ymira стали инеистые великаны – заклятые враги будущих скандинавских богов. Ymir питался молоком первозданной коровы Аудумлы. Как и он, эта корова возникла из зияющей бездны под названием Генунгагап, когда льды начали таять. Аудумла была первой из животных. Из вымени Аудумлы текли 4 молочные реки. Они служили пищей для инеистого великана Ymira. Сама Аудумла питалась инеем, который слизывала с холодных соленых камней, разбросанных по всей Генунгагапе. Однажды от тепла ее языка лед подтаял, и появились волосы, затем голова, а на третий день показалось тело человека. Его звали Бури, и он станет прародителем асов, основной группы богов в скандинавской мифологии. А пока Аудумла кормила его своим молоком так же, как и Ymira. У Ymira был жестокий нрав. Возненавидев Бури за красоту, он хотел убить его, но побоялся, что Аудумла перестанет кормить его молоком, и не стал этого делать. Через некоторое время у Бури появился сын по имени Бор, и на этом все упоминания про Бури в мифах заканчиваются. Бор женился на инеистой великанше Бестли, и они стали родителями 3 великих богов – братьев Одина, Вили и Вё. Несмотря на то, что боги и инеистые великаны породнились, между ними сохранялась враждебность. Один, Вили и Вё недолюбливали Ymira за его жестокость и постоянно растущий отряд инеистых великанов. В конце концов, неприязнь сменилась ненавистью, и братья убили Ymira. Кстати, в скандинавской мифологии это был самый первый акт насилия. В его крови утопили всех инеистых великанов. Удалось спастись только Бельгельмиру с женой. Из тела убитого Ymira Один, Вили и Вё решили создать новый мир. Оставшаяся кровь Ymira была превращена в океан, моря, озера и реки. Его плоть стала землей, волосы – растениями, целые кости – горами, а зубы – камнями. Затем братья Асы создали небесный свод из черепа убитого. С 4 сторон его должны были поддерживать карлики. Из мозга Ymira возникли воздух и облака. Потом Один, Вили и Вё взяли искры из мира огня и света Муспельхейма, и из них появились солнце, луна и звезды. Новый мир они решили населить живыми существами. И вот однажды, прогуливаясь по морскому побережью, братья нашли 2 упавших дерева – ясень и вяз. Асы придали им форму человеческого тела, которая с тех пор присуща всему людскому роду. Один создает из ясеня мужчину, а младшие братья из вяза – женщину. Затем Один вдохнул в них жизнь, Вили дал разум и чувства, а Вё наделил людей зрением, слухом и речью. Мужчину назвали Аск, а женщину Эмбла. Они стали первыми людьми и родоначальниками человеческого рода. Боги поселили их в своем новом мире Мидгард. Со временем появятся и другие миры. В скандинавской мифологии их всего 9. Кроме Муспельхейма, мира огня, Нифльхейма, мира вечного холода, а также мира людей Мидгарда, боги Асы создадут еще миры для богов, великанов и духов, а также подземный мир и преисподнюю. В центре этой вселенной выросло мировое дерево – Игдрасиль. Его могучие ветви поддерживали 9 скандинавских миров, оплетая их с собой. Древние скандинавы считали священное дерево опорой всего мироздания. Надеюсь, вам понравилось это видео, и мир скандинавской мифологии стал немного понятней и ближе.
Ставьте лайк и подписывайтесь на канал.